Бась, чё гудишь-то? Чё, Плюш, Бася гудит, да? Чего ты, Бась, гудишь-то? Ты мой холёсенький, ты мой сладкий ребенок. Ты чего? Бась, уже не интересно. Да. Твое гудение слушать. Да, Плюш? Скажи. Вот иди там, побудь. Да? Да. Чего опять идешь? Ты мой сладкий. Да. Ты мой котеночек. Поговорить идешь с Басей, Бася. Плюш идет с тобой поговорить, смотри. Качается, идет с тобой поговорить. А ты что такое? Что за гудок? Что за гудок такой? В чем дело? Да, Плюш, скажи. В чем дело? Что, больницей пахнет? Да. Плюша больницей пахнет. Ты что, забыла, кто это? Это Плюша твоя. Да, да, скажи, это я. Да, он маленький, вон она уже. Видишь, как разговаривает. Видишь, разговаривает. Он даже играет. Вон уже нашла что-то. Чем поиграть. Баночку бросила, играет ей. Да, Плюш? Чем ты там играешь? А, вон баночка. Баночка. Бась, иди сюда, Бась. Иди нюхаться с Плюшей, иди скорей. Бась. Иди сюда, вон она, смотри, разговаривает, да. Смотри, она уже разговаривает, да, Котя? Иди скорее, Бась. Она тебя зовет нюхаться, иди, Бась. Ну ничего ты там. Бась, иди к Плюше, мирись. Чего ты шипела на нее?